Здравствуйте, друзья, меня зовут Максим, вы смотрите канал The Quice. Мы попали в магазин очень крутых антикварных машин. Все машины, ну, раритетные, и здесь, по сути дела, выставка-продажа. Я взял интервью у владельца этого магазина. Последний раз я получил такие сильные эмоции, когда был в Италии в музее Феррари и Карла Барта. Вот эта вот машина как раз принадлежит владельцу, она не продается. А вот эта вот 67 тысяч. Ну, а об остальных экспонатах расскажет сам владелец магазина. You want me to be a movie star? Yeah. Okay. Tell me when I'm on. Okay, let's start. What price was this car? Can you stay up on me? Yeah. Okay, this one is $99,000. $99,000. $99,000, not over 100. It's very affordable. It's actually a replication of an L88, which if it was a real car, it would be $3.4 million, like the one that just sold at Neekum Auction. But for $100,000, you could be driving in a car that looks the same, feels the same, drives the same. This car up here, this one we put a Candy Brandywine gorgeous paint job on. This thing is beautiful going down the road. I know those aren't the right rims. For those people that want those right rims, we have those right rims. And we'll be glad to switch them back for those boring old rallies if that's what you want. These have knockoffs on them. These are $3,000 with the wheels, and these make the car look beautiful. Big block, four speed, knockoffs, side exhaust. It's Corvette, correct. It's a 66 Corvette. A big block engine, and it's drop dead gorgeous. Oh, big one, really powerful. Powerful, yeah. Little Spider Ferrari. We got a Mustang convertible, a GTO Judge. We got Buicks. We got Cadillacs. Most interesting, older car is 16-year productions, yes? Or 60? Yeah. Yeah, it's most interesting. It's rear old cars, much interesting. Okay, here we got a 55 Indianapolis Pace car. It is a reproduction, but if it was real, it would be $250,000. Since it's not, it's $50,000. Buick convertible, I think we sold this one today. It's a 53 Buick, big old grill, black, red guts, new paint, new interior. This is my car, it's not for sale. It's a 57 Cadillac Brisk convertible with 29,000 original miles on it. It sold for $52,000 18 years ago, and I don't think it's gone down in value. This one is for sale. It's a 1960. I think we've got it for like $59,000 or $69,000. It's drop dead gorgeous, beautiful fins, and it's all good. $69,000. Yes. But it's just as pretty on the bottom as it is on the top. Good price, really. Yeah. And then you got Elvis in Maryland. Yeah. That's about all I got for videos and movies. If you guys want to, I can show you some more stuff. It's a rock wall. You kind of like that. That's kind of cool. We're probably more into rock and roll than we are Betty Boop and Diner stuff. How am I doing? Okay, thank you for explaining. You bet. You done with me? May I make some photo with you? Go ahead. With me? Oh, yeah. We're doing a selfie. I like selfies. Okay, good. Я только собрался выходить из магазинчика. Уже хотел сказать, до свидания, зрители канала, пишите свои комментарии. Хозяин подходит, слушай, а еще машину хочешь посмотреть? Я говорю, ну хочу. Думал, сейчас мне 2-3 машины покажут. Вхожу я вот в эту комнату, а тут вот такой ангар. И вот тут вот такое вот все. Меня просто вывалилась челюсть. Потому что... Если сказал, не трогай машины, потому что они все в идеальном состоянии. Но фотографируй сколько хочешь. Шевроле.
То есть человек серьезно занимается вот такими машинами. Покупает их, реставрирует. Камара. Дорж. Челленджер. Была у меня такая машинка матчбоксовская в детстве. Да. Ра-та-та-та-та. У меня нету слов. У меня нету слов. У меня только одни эмоции. Кто бы мог подумать, что от поездки в такой заштатный город, как Демойн, который по сравнению с Омахой, конечно, айгрывает, я увижу вот такое. Я не знаю, сколько у них там хорс-пауэр, какие у них там колодки. Меня просто вызывает позитив дизайн этих машин, потому что раньше дизайн делали с любовью. Он вечный был. Сейчас все машины какие-то пластмассовые. Даже взять какие-то ультра-супер-купер современные, там, те же BMW, к примеру, которым я неровно дышу, или Porsche, но все что-то немножко не то по сравнению с тем дизайном, который был в 60-е и 70-е годы. Ну, 50-е тоже есть очень интересный вариант. Вот. Джипчик вот такой вот, все проходящие. Покажу, что у меня делается сзади. Для желающих. Так. Зрителям, которые будут говорить мне, а отдышка, звуки, пыхтит, значит, сразу блокирую. Из канала удаляю и по жизни это с гвоздями. Потому что хожу, прыгаю, снимаю машины. Если там кто-то будет критиканствовать, прямо сношу сразу. Вот. Это предупреждаю прямо заранее. Терпение у меня закончится. Я снимаю шикарный материал людям, а вместо благодарности влезает куча всяких разных персонажей. Ну ладно, вернемся к прекрасному. Еще одна Камара. Вот. Красота. Шевроле. Чем напоминает мультяшного тот персонажа из мультика машины? Или тачки, как он сейчас в русском переводе идет. Ну, здесь в идеальном состоянии. Красота. Да, здесь можно зависнуть. И зависнуть. Да. Это... Мы обойдем все машины. Ради этого стоило сюда ехать. Ради этого сюда стоило ехать. Так, ну вот это вот. Походу у нас Мустанг, но он у нас в пластике, скорее всего его покрасили, но зачем его покрыли пластиком, видимо, еще не до конца. Ай. А вот его подняли на штапель, над ним сейчас работают, восстанавливают, полностью восстанавливают колеса, прям все идеально, идеально, просто красота. Просто превосходно. Прямо машина на витрину. Просто праздник. Еще Шевроле у нас. Вот оно. Вот оно счастье. Вот оно счастье. Любой фотограф бы, наверное, дорого бы из Москвы отдал бы, чтобы попасть в такой вот магазинчик-ангар, чтобы пофотографировать. Сюда, конечно, нужно нагонять девчонок модельной внешности и устраивать мега-супер-пупер фотосессию. Вот, конечно, так.
Вот, а здесь даже капот открыть, и мы можем посмотреть, что находится у нас внутри. Внутри у нас находится вот такое. Вот такой мощный карбюратор находится, и вот такой двигатель. Все хромировано, и все прямо без пятнышка ржавчины. Мустанг у нас. Вот. Мах-1. Ну, это, видимо, с намеком, что скорость звука делаем. Заглянем вовнутрь. А внутри у нас, прямо все. Все в коже. Все серьезно и все по-взрослому. Коробочка, кстати, автомат. Еще один мустанг у нас. Ну, это у нас с ручной коробкой. Ну, очень прямо такой. Такой вот блейзер. Красавчик, конечно, красавчик. Все оригинально. Thunderbird. We'll be right back.
модели Lincoln Continental. Машина для серьезных дядей, для очень и очень серьезных дядей машина. Для очень и очень и очень серьезных дядей. Настолько серьезных, у которых есть чувство вкуса, и которые вместо барахла типа Lexus или Toyota Land Cruiser покупают вот такую вот машину себе. Вот, и реально выглядит солидно, а не как лохи. Понятное дело, что человек, у которого Lincoln Continental, сразу себе заявляет по статусу. Вот. Ну и понятное дело, что человек, у которого есть вот такая вот машина, он сделает прямо с легкостью по статусу любого, у кого там супер-пупер навороченный какой-нибудь там камер или еще какая-нибудь там дурацкая железка. Потому что это штучная продукция, это раритет. Это раритет. И чтобы владеть такой машиной, нужно иметь чувство вкуса. Здесь не человек выбирает машину, а машина выбирает человека. Машина выбирает владельца, потому что нужно обладать не только деньгами, дело тут не в деньгах даже. Нужно обладать определенным взглядом на жизнь. Потому что в тренировочных костюмчиках и в кедах в такую машину не сядешь.